Приветствую вас, меня зовут Марина. Давайте с вами посмотрим такую тему. Что стучит в вашу дверь? Что должно войти в вашу жизнь? Сам аркан у нас Иерофант вышел. Так, уже, да, так предупреждение. События важные. Обращаем внимание. Что должно войти в вашу жизнь? Что стучит уже в вашу дверь? То есть это вот-вот. Угу. Тема семьи, тема влюбленных. Семья, единение. Вы знаете, здесь коснется вопрос ваших отношений. Выбор, что дальше, идти вперед, либо сохранять эти отношения, либо, знаете, вот как вы будете жить, скажем так, да, как вы будете существовать вместе, будете ли вообще. Здесь речь идет о семье, о паре, о влюбленных. Есть определенные ограничения. Ограничения могут быть связаны с тем, что сейчас как-то ограничены в общении, ограничены, не можете быть друг другом, да, вот, например, далеко на расстоянии. Но ситуация выбора идет. Скорее всего, у вас сейчас уже подвисшее какое-то состояние, непонимание того, что будет происходить дальше, куда двигаться дальше. Сейчас уже есть очень много вопросов. Что ждет нашу пару? Как наша пара будет развиваться? Есть у вас какие-то разочарования? Ну, например, что... Может, надо было раньше какой-то шаг сделать, у кого-то идет, может быть, я не того выбрала, может быть, не стоило, может быть, не стоило это начинать и так далее. Может быть, как-то надо было вести себя по-другому. У вас сейчас, да, вот так вот много вопросительных знаков. Что дальше? Что дальше? Как? Будем, не будем, вместе, мы не вместе. А хочется все-таки быть вместе, а хочется семью, а хочется жить под одной крышей, а хочется быть вместе, радоваться, получать удовольствие от жизни. Но есть такие обстоятельства, когда мы от друг друга далеко. Либо предстоит, да, ситуация, когда вот впереди будете друг от друга на расстоянии. Хорошо, что стучит в вашу дверь, что уже входит практически в вашу жизнь. Колесо фортуны – это изменения. Изменения явно будут у вас кардинальные. Они уже, знаете, как запущен процесс, они уже начинают происходить. В вашей паре ждет обновление все-таки. Вот тут, так, смотрите, вот действительно ваша жизнь, она будет теперь строиться по-другому, она будет строиться иначе, в связи с событиями, обстоятельствами, условиями, ситуациями, которые происходят в вашей жизни. С одной стороны, тут вроде бы между вами вспыхивает опять огонь, опять страсть, да, понимание того, что все-таки еще все можно сохранить, мы можем быть вместе, и даже у многих появляется опять, да, как такое чувство, как когда только начинали общаться, и любовь, и страсть. Но нависла туча, да, это как какие-то будут события, как, например, известия, предупреждения, да, как бы все вот как-то говорит, готовься к каким-то событиям, которые могут изменить вообще планы. И те вопросы, которые есть сейчас, они вообще уйдут на второй план. Будут совершенно другие вопросы. Да, бывает даже такое, что, боже мой, я о таком думала, а это мелочи по сравнению с тем, что впереди. Ну, смотрите, здесь идет у меня какое-то, знаете, расставание, отчуждение временное. Отчуждение, расстояние. Может быть, у кого-то как разлука. По разным причинам, обстоятельствам. Например, человек должен был приехать, не приехал, не может приехать, да, далеко, не может выехать, нет, не дают добро, ограничения. У кого-то, наоборот, придется ехать в связи с обстоятельствами. Тут какая-то новость вас ожидает, но она такая, не скажу, что она прям совсем плохая, но это неспокойно, да, то есть неспокойно, тревога, надо что-то делать, предпринимать быстрое решение. И ситуация, когда действительно здесь, знаете, как-то надо, ну вот, себя настроить, что, ну,
Этот период временный. Да, он как-то непростой. Не могу сказать, что это прям совсем категорически плохо. Нет, но это непростой период, когда вы будете переживать. Ну что же это такое? Ну, здесь идет все идет о том, что придется ждать, придется потерпеть, придется находиться в каких-то таких условиях, где вы в позиции ожидания. Ну, что получается? Получается, в второй половине придется быть где-то на расстоянии, далеко. Ну да, у кого-то здесь может быть такое, что не получится вернуться, например, или приехать в тот срок, который договаривались. Да, не получится быть вместе какой-то период. Ну, по разным причинам, опять же, у кого-то это работа, да, когда, ну вот, пока так, такие условия. Но здесь надежды на хорошее идут, и все-таки это ситуация временная, которую надо переждать. Здесь женщине приходится брать все в свои руки, женщине приходится взять все под свой контроль. А когда женщина берет все в свои руки? Когда нет мужчины, да? Когда мужчины нет рядом, когда мужчина далеко, женщина решает вопросы. И семья, и дом, все на ней, да, ну и работа, естественно. Но придется ждать, придется какой-то момент ждать. Мне вот интересно, да, вот по этому рыцарю мечей, что это такое? Но это обстоятельства, которые от вас не зависят, вы не можете здесь на эту ситуацию повлиять. То есть вот, да, пришла новость, вот, все, вот пока так. Ты можешь возмущаться, ты можешь негодовать, можешь материться, не знаю, что хочешь делать, а ситуация не изменится. Пока придется принять такие условия, ну, вот, которые пришли в эту жизнь. И тут такая фраза: ну у меня же были другие планы, да? Ой, я же планировала там что-то сделать, ой, я же планировала, что мы куда-то поедем, может там поедем отдыхать, что-то сделаем, дом что-то купим, да, ремонт. Пока нет, пока будет складываться не так, как вы запланировали. Ну и к чему это все ведет? Повешенный, ну вот, принимаем условия. Двоякая ситуация. Тут даже, знаете, как-то речь идет даже как о дисциплине какой-то вашей. То есть как будто бы вас пространство учит тому, что есть наше я, есть мое, да, вот есть мое хочу, есть мои желания, есть мне надо, а есть события, условия, которым все равно, что тебе надо, что ты хочешь, как ты хочешь. И здесь придется ограничиться, да, и как бы вот, как больше, наверное, это урок какой-то жизненный, когда мы понимаем, что не все от нас зависит. Как говорится, принять и простить. Здесь нет плохого, опять же, здесь есть нарушение ваших планов и период, когда, да, планы меняются, где-то придется ждать, где-то придется быть на отдалении, далеко, ждать. Вот придется ждать. А вы так не хотели, а вы так не рассчитывали. Ну, вы справитесь все равно. Справитесь. Вот то, что сейчас вас волнует на данный момент, вот есть у вас какая-то, да, там проблема, вы обдумаете, думаете о ней, о высоком, в чем вопрос. Придет какая-то новость, такая информация, где вы уже будете не о том думать, что как мне правильно поступить, а вместе мы или не вместе. Там уже только, как говорится, принимай те условия, которые вот произошли уже. И, кстати, вот именно эта ситуация может повлиять на то, что вы, наконец, найдете ответы на свои вопросы. И не надо будет думать, а вместе, не вместе, а стоит, не стоит. Сама судьба, она все расставит по местам. Да? Может быть, тут 15-й аркан, может быть, знаете, это вот бывают такие моменты, когда, ну, сами себе ищем проблем. Казалось бы, живи да живи спокойно, ну что тебе все не так? Нет, надо что-то там придумать, выдумать себе какую-то проблему, потому что я хотела по-другому, а потому что мне хочется там еще что-нибудь, да? А тут раз, и все по-другому. Хочется, не хочется, да, никого это не волнует. Вот такие ситуации. Давайте совет вам посмотрим.
Король мечей. Ну, совет, опять же, да, какой? Не ищите какие-то проблемы там, где их нет, да, вот не выискивайте, не ковыряйте, не разбирайте сейчас вот это все, что вот сказал, да не сказал, а вот в этот момент он мне так ответил, а потом он мне так, а я вот это, а я вот то. Вот эти мелочи, они уйдут на второй план. И вы потом поймете, что, боже мой, какая ерунда. Да, вот эти вот все мои мысли. Удачи вам. Пока-пока.